Вчера, короче, я уже, блин, не знал, что делать. Все, мне уже этот стук, честно говоря, уже, блин, надоел. Друзья, всем салют. Извиняюсь, конечно, за свой грязненький автомобиль. Уже где-то неделю я его не мыл, потому что у нас в Беларуси довольно-таки жаркая погода. Вот у нас сейчас 12 часов дня, 5 минут первого. Машину я еще не брал, с гаража не выгонял. Сейчас вам покажу, какая температура у меня в гараже. Вот сейчас включу зажигание, ребят. Видим, плюс 35. Скажу, это вот машина стоит в гараже. На улицу, если она выгнать, она будет все плюс 42, 41. Потому что вчера катался, я вот по солнышку ехал. На бортовом показывало плюс 41 на солнце именно. Что пока машину мыть не буду, я говорю, там ее мыл на прошлой неделе, блин. На мойку загнал, помыл, из-под навеса выехал, стал вытирать, не успел ее вытереть, она у меня высохла, покрылась пятнами, думаю, ну ее нафиг. Жара споет, потом помоем. Что, друзья, хочу вам сегодня рассказать. Заколебал меня стук задний справа. Вот я сейчас вам покажу, какой стук у меня был, продемонстрирую. Но сразу я, друзья, не мог найти, откуда этот стук идет. Я говорю, это видео снимаю, может кому-то поможет. Вот такой, ребят, был стук. Слышно, да? Когда вот особенно едешь по такой вот как бы неровной дороге, такая типа гребенка, где там по гравейке, там даже если во двор заезжаешь, там с асфальт такой старенький, херовенький. И вот это бу-бу-бу-бу-бу меня уже притомило так, что, блин, я думаю, все, буду искать конкретно, потому что уже надоело. Я где-то, блин, неделю, наверное, не знаю, я искал этот стук, я не мог найти его. Ну, конечно, я так вплотную не занимался этим стуком, ну, как бы так, в гараж приехал, что-то поковыряюсь, посмотрю, то там. Уже даже машину поддомкрачивал, лазил в яму я, ребят, шатал там и стойку, и амортизаторы, короче, смотрел, там пыльники, отбойники, тросы ручников, ну, ничего там не гремит, все нормально. В багажнике, думал, что там может в самом багажнике гремит. Ну, тут у меня стоит там аптечка, компрессор, тут огнетушитель, соответственно, там в багажнике органайзер с домкратом, там запаска, все это повынимал с багажника, все вынял, даже эту полочку снял, вот эта полочка тоже ее снял. Снял шторку эту, коврики эти повынимал, пустой багажник полностью. Выехал с гаража, проехался, гремит. Я уже открыл крышку багажника, думаю, проеду с открытой крышкой багажника, гремит. Я друга попросил, говорю, Юр, сядь, пожалуйста, в багажник, говорю, тут сосед по гаражу. Послушай, он говорит, Саня, что-то гремит, говорит, понять не могу. Вот справа реально, говорит, ну не могу понять, либо сверху, либо снизу, ну ближе к сидушке. Все понятно, я посмотрел, короче, сидушку, пошатал я сидушку, ну вот я вот так шатал сидушку эту, вот так вот, короче. Шатаю, стука нету, пошатал, стука нету, нормально. Я и ту, и заднюю левую пошатал маленькую, эту большую пошатал, нету стука. Все вроде нормально. Вчера буквально залез в интернет, мне уже надоел этот стук, уже к дилеру ехать не хотел, потому что кто смотрел мои предыдущие видео, там, когда у меня там коробка, передачи перестали включаться, обратился к дилеру, что мне дилер ответил, там, кому интересно будет, посмотрите мое видео в интернете, вот там называется, не включается передача решения проблемы. Вот. И я думаю, не поеду я к дилеру, потому что у нас, как обычно, дилер, я что-то в нем полностью уже разочаровался, скажет, стука я не слышу, все, как бы, все нормально у тебя. Нашел на драйве, парень показывает, что у него тоже такой стук был, такая проблема была, но он показал вот так, вот он отбрасывал сиденье, спинку эту, да, вот так откинул ее, и вот так шатал ее, ну, вперед-взад, так, короче, вот так ее шатал ее, короче, и у него был стук именно, ребят, вот в этих петлях, которые крепят, спинку дивана. Он, короче, их болты, снял эту спинку. Там стоят такие полумесяцем пластиковые вставочки. Он отрезал такой длины трубочки диаметром 10 мм. Вставил, соответственно, в эти отверстия. Там еще какие-то такие капроновые, типа кругляшки тоже вырезал. Сделал внутри отверстия. Короче, зажал. Люфт у него пропал, соответственно. И все, у человека счастье. У меня же такого люфта, я тоже пришел в гараж вчера. Люфта нету, как бы, смысла снимать сидушку не вижу, потому что так ставишь, не люфтит, так ставишь, не люфтит. А парень показывал, вот так отбросит, люфтит, так поставить, тоже люфтит.
Вчера, короче, я уже, блин, не знал, что делать. Все, мне уже этот стук, честно говоря, уже, блин, надоел. Закрыл я, короче, сидушку, а когда стал сидушку, короче, закрывать, это сейчас она закрывается довольно-таки легко. Вот я приподнял, открыл и закрыл. Короче, стал я закрывать сидушку, закрыл. И закрыл я, друзья, скажем так, сейчас попробую сфокусироваться. Ай, блин. Ладно. Закрыл ее и обратил внимание, что у меня вот этот фиксатор полностью не опустился. Я сейчас его поднимаю, и он опускается хорошо. Да, вот, к примеру, открыл я, закрываю все, он опускается. А я когда вчера закрыл его, он закрылся, короче, и видно было, что он не опустился, этот фиксатор. Есть фокусировка? Нет, вот так. Что я подумал? Я думаю, блин, может там что с замком самим, фиг его знает. И когда я закрыл сидушку, якобы закрыл ее, защелкнул сидушку, да, и эта фигня меня не опустилась до конца, и я пошатал сиденье, то есть к себе от себя. И вот слышим звук, этот звук. Я потом рукой опустил вниз, нажал ее. Все, ребят, звук пропал. Что я сделал? Я взял, друзья, ну, не знаю, там камера, наверное, не передаст. Короче, сам вручную, типа замок закрывать. А он не закрывается, так туго-туго вот идет, ну, блин, пальцем. Сейчас он защелкнулся. Сейчас мы его отщелкнем обратно. Вот отщелкнулся. А то туго-туго. Я взял, друзья, вот простой такой силикон, называется, силикон универсальный. Замок стал нормально закрываться, и, соответственно, друзья, этот стук у меня исчез. Ну, вот как-то так, друзья, получилось как бы не сильно короткое, 8 минут. Ну, надеюсь, что кому-то это видео поможет. Тоже, может, вот такая проблема есть, и не знаю, как ее решить. Все, ребят, всем спасибо за просмотр. Лайки, дизлайки, подписка на канал. Вам мелочь, как бы, а мне приятно, как бы. Вы подписываетесь на канал, там, пишите комментарии. Мне, как бы, есть стимул снимать дальше видосы. Я понимаю, что уже этих роликов про Ладу Весту, блин, миллион, наверное. Ну, все же, как бы, снимаю. Может, я говорю, повторюсь, кому-то это видео будет, друзья, полезно. Все, друзья, всем спасибо за просмотр. Еще раз лайки, дизлайки, комменты, подписка. Всем хорошего настроения, хорошей погоды, здоровья вам и вашим близким. Все, всем пока.